Как бы поменялось многое, скажем так, что в организационном плане, скажем, это совершенно другой уровень, как бы мы перешанули. Вот, во всем это как бы касается в плане, как мы живем, гостиницы, тренировки, переезды наши, мы летаем чартером, летали. Ну, это был очень интересный опыт, потому что как бы, я до этого никогда не работал с американскими тренерами, как бы я столкнулся с этим. И я считаю, что это было очень полезно как, как для меня, как для игрока, так и для команды. Вот, мы провели очень хорошее время вместе, почти два месяца. Выполнили нашу главную задачу, попали на чемпионат Европы. Поэтому я думаю, что все уезжают сборная с очень хорошим настроением. Мы одна команда, игроки как бы, тренера. Все допускают ошибки, мы точно так же допускаем очень много ошибок на площадке. Когда мы делаем 15 потерь на площадке, это делают их не тренера, а делаем их мы. Что было, в принципе, в частности, с, с игрой с Хорватией, в игре с Хорватией. Поэтому нельзя говорить, что там... Выпустили вторую пятерку и мы начали там. И мы начали проигрывать, как бы. Потому что были игры другие, когда первая пятерка не очень удачно начинала игру, а вторая пятерка выходила, и мы наоборот возвращались в город. В частности, была в Австрии, когда мы очень плохо начали, 10-2 проигрывали. Вот, поэтому валить все на тренера. Мы одна команда, одна целая. Мы проигрываем все вместе, выиграем тоже все вместе. Поэтому нельзя так говорить. Мне понравилось сотрудничать, поэтому. В следующем году мы можем усилить состав, есть игроки, которые могут усилить состав, поэтому как бы еще год до этого целые игроки прибавят. И я считаю, что мы можем играть, у нас есть хороший потенциал, и мы можем играть гораздо сильнее, чем мы, чем мы показали это сейчас. На данный момент этого хватило, мы выполнили нашу задачу, а что будет в следующем году, будет видно.